Банная печь-камин. Доукомплектовывается, идет сборка. Вот здесь еще даже не установлена дверка. Вот здесь встроенный парогенератор из нержавеющей стали разборного типа. Ну, сейчас буквально в течение часа-двух дособерут. Спустя 2 часа произведена досборка, установлена дверка со стеклом. Конвективные пластины поставлены. Они сейчас в защитной пленке. Изготовлены из зеркальной нержавеющей стали. Внизу предусмотрена регулировка конвекции. Установлен диффузор. Он вращающийся. Еще раз заглянем вовнутрь. Парогенератор из нержавеющей стали осунительного класса находится в самом горячем месте топки. Нагревается не только со всех сторон, но и изнутри по V-образным каналам. Достаточно внушительного размера. Заглянем вовнутрь. Стекло диагональю 58 сантиметров. Противодымная шторочка. При открывании и закрывании дверки, дверка открывается, она наклоняется. Заглянем вовнутрь. Вот так выглядит парогенератор изнутри. V-образные каналы. Декоративная накладка Добросталь. Колосник установлен. Заградительный бортик. Он перемещается, для того, чтобы дрова у нас не касались стекла. Камины пользуются повышенным спросом. Ну, и это неудивительно, потому что данный печь-камин единственный в своем классе. То есть банная печь-камин с диагональю 58 сантиметров и с закрытой каменкой, ну, мы называем парогенератором. В ближайшее время будет произведена упаковка. Буквально, наверное, сегодня, завтра они будут отправлены покупателям. Данная закладка, данное место закладывается каменной закладкой на усмотрение. Менее плотно, более плотно. Можно использовать камни различной цветовой гаммы. Дымоход здесь предусмотрен 133. Давайте тоже здесь еще вовнутрь заглянем. Вот видим нержавеющий парогенератор. Это открытая каменка. Ну, это парогенератор. Он разборного типа. В любой момент при необходимости его можно разобрать и обслужить. Вот такие две красавицы Елизаветы.